Свекровь вошла в квартиру так, будто всю жизнь носила в кармане ключи от нее. Она стянула с плеча свою сумку, бросила у порога и даже не оглянулась, чтобы спросить разрешения. На ее лице была самодовольная улыбка человека, который решил, что теперь здесь хозяйка она, и точка. В руках она держала толстую папку, и я сразу почувствовала, что внутри не документы, а приговор. Она прошла на кухню, уселась на мой стул, поставила папку перед собой и сказала, не глядя на меня, раз уж ты решила стать частью нашей семьи, значит будешь жить по семейным правилам. И только потом бросила мне взгляд, снисходительно холодный, с нотками торжества, будто все это было давно решено без меня. Первый листок из ее списка требований начинался громким заголовком, написанным красным маркером «Правила правильной жены». Она разворачивала его так тщательно, будто вручала мне государственный указатель. Там были пункты, от которых у меня внутри все кипело: подъем в 6 утра, обязательный горячий завтрак для ее сына, ежедневная влажная уборка всей квартиры, отказ от косметики, чтобы не разорять семью, отчет о расходах до копейки, запрет на встречи с подругами, даже ограничение времени, когда я могу принимать душ, чтобы воду не лила бездумно. Она читала вслух, растягивая слова, как будто смаковала каждую строчку, созданную ею самой. Я стояла напротив, ощущая себя невесткой из древней сказки, которую собираются превратить в служанку. Она настояла пройтись по всей квартире, осмотр владений, как она выразилась. Каждую комнату она открывала со вздохом недовольства, будто перед ней была не уютная современная квартира, купленная на мои деньги, а заброшенное жилье, которое она собирается переделать под свой вкус. Она открыла шкафы и придирчиво изучила одежды, бурча, что, слишком вызывающе, тронула пальцами мои книги, назвав их пустыми фантазиями, заглянула в ванную и нахмурилась, увидев дорогие уходовые средства. Ее лицо приобрело выражение хозяйки, которая пришла навести порядок, а не гости, которые вообще-то никто и не приглашал. Каждый ее комментарий был словно тонкий нож, режущий пространство моего собственного дома. На кухне она открыла холодильник и долго копалась в содержимом, передвигая продукты, будто искала что-то, что могло бы ее возмутить еще сильнее. И она нашла сыр, который она посчитала слишком дорогим, ягоды, которые она назвала баловством, мороженое, которое, по ее словам, портит женский характер. Потом она захлопнула дверцу с такой силой, что стеклянные банки задребезжали. «С этого дня закупки, по моему списку», — объявила она, будто решение уже принято Вселенной. И добавила, что будет контролировать расходы, потому что ты еще не доросла до самостоятельности. Я молчала, потому что знала, любая моя попытка объяснить, что квартира, продукты и жизнь мои, только принесет ей удовольствие от конфликта. Муж вошел в квартиру, когда его мать уже расположилась на диване, как на троне. Он улыбнулся, увидев ее, и даже не удивился, что она уже разложила вещи и приказала поставить чай. Его взгляд был спокойным, даже довольным, будто он давно мечтал о таком раскладе. Когда он увидел меня стоящей в дверях, он лишь бросил: «Ну что ты стоишь? Маме тяжело одной переезжать». Он говорил так, словно это естественно, просто взять и вселиться в квартиру жены без предупреждения. Ни одной секунды сомнения, ни одного вопроса, ни грамма уважения. Он явно ждал, что я приму все это как должное. Свекровь тут же начала диктовать, где она будет спать, где ее вещи должны лежать, какой шкаф ей переселить. Она указала на мою спальню со словами: «Мне нужна тишина, а вы можете и на диване». Муж даже не моргнул, он просто кивнул, соглашаясь со всеми ее словами, как будто роскошная двуспальная кровать, выбранная мной, купленная мной и оплаченная мной, принадлежала исключительно мамочке, которая всю жизнь поднимала детей. Я почувствовала, как воздух в квартире становится густым, тяжелым, липким, будто меня пытаются вытолкнуть из собственного дома. Она ходила по комнатам как по музею, в котором наконец-то получила должность директора. Когда пришло время ужина, свекровь не только отказалась помогать, но и критиковала каждый мой шаг. Говорила, что нарезаю слишком крупно, солю слишком мало, подаю, как в столовой. Она комментировала все подряд, пока я пыталась сохранить лицо.
Муж сидел за столом с телефоном, не обращая на меня ни малейшего внимания, будто я была просто обслуживающим персоналом. Она наделила себя правом главнокомандующего, а он – правом равнодушного наблюдателя, который всегда на стороне мамы. Было ощущение, что меня пытаются стереть, лишить голоса, имени, границ. После ужина свекровь вручила мне дополнение к утреннему списку, страницы на 4. Там были расписаны дни недели, часы подъема, меню, режим уборки, правила, когда я могу пользоваться стиральной машиной, и даже перечень тем, которые мне запрещалось обсуждать с мужем, чтобы не нервировать его после работы. Она подала мне эти листы с таким выражением лица, будто дарила драгоценную мудрость поколений. В ее тоне была уверенность, что я приму все без вопросов. Что я – послушная кукла, которая никогда не посмеет перечить. Когда она ушла в ванную, я наконец позволила себе выдохнуть. Квартира казалась захваченной, будто в нее проникла армия, и каждый угол теперь принадлежал не мне. Я смотрела на свои собственные стены и чувствовала себя гостьей. Муж подошел ко мне, хотел что-то сказать, но передумал, бросив лишь привычное «потерпи, мама, ненадолго». Но в его голосе не было сомнений, она надолго. Она пришла всерьез, уверенная, что ее присутствие – это норма. Что ее правила – закон. Что ее воля – руководство к действию. Позже, когда я услышала, как она открывает шкафы, двигает мои вещи, переставляет мои фотографии, перекладывает мои украшения, я поняла страшную истину: она не вселяется как гость. Она вселяется как хозяйка. Она заняла территорию, расставила флажки, и теперь собиралась управлять каждым моим шагом. Глядя на собственную квартиру, которая переставала быть моей, я чувствовала, как внутри поднимается не злость даже, а глубокое, ледяное понимание того, что если я сейчас не остановлю это, меня поглотят окончательно. И именно в этот момент я впервые четко, ясно и совершенно спокойно осознала: так жить я больше не буду. И никто, даже ее сын, не сможет заставить меня вернуться в рамки, которые они решили выстроить вокруг моей жизни. Она даже не успела шагнуть в прихожую, как почувствовала, что воздух в квартире стал другим, тяжелым, липким, заставляющим кожу стягиваться от внутреннего протеста. Свекровь стояла посреди ее гостиной как хозяйка поместья, размахивая бумажкой с требованиями, будто это был государственный указ, которому обязаны подчиняться все живые существа поблизости. Но теперь, после всего, что произошло, внутри нее не осталось ни страха, ни привычной покорности, лишь усталость и тихое, упругое несогласие, которое расправляло плечи и не давало сделать ни шага назад. Она медленно закрыла дверь, чтобы грохот не стал началом очередного скандала, и прошла вперед, чувствуя, как от каждого ее шага свекровь начинает нервно потирать пальцами листок. Та явно ожидала крика, слез, оправданий, привычного «как скажете», но не этой холодной, спокойной тишины, которая наполняла комнату, как вода заполняет чашу. И впервые за долгое время она сама выбрала, куда сядет, как встанет, какой взгляд бросит. Она разорвала привычные роли, и это свекровь почувствовала мгновенно. «Значит», — протянула свекровь, пытаясь восстановить прежний надменный тон, «с завтрашнего дня подъем в 6, готовишь всем завтрак. Вещи моего сына стираешь отдельно, и вот еще, в моей комнате переставь мебель по-людски, а то у тебя все на кривой козе не объедешь. И мусор выносишь тоже ты, раз уж». Она протянула бумажку, ожидая, что та подскочит и схватит ее как приказ. Но вместо этого ее встретил спокойный взгляд женщины, которая устала жить чужими правилами. Она взяла листок не для того, чтобы изучить, а для того, чтобы медленно, демонстративно сложить его пополам и положить на стол. Тишина стала такой плотной, что свекровь даже перестала дышать на секунду. «Ты что себе позволяешь?» — наконец взвилась она, подняв голос выше привычного. «Это квартира моего сына, а значит, и моя. Я буду жить здесь, как считаю нужным, а ты обязана». Но фраза оборвалась, когда она подошла ближе, почти вплотную. В ее глазах была та самая твердая свобода, перед которой любые требования превращаются в пыль. Она не кричала, ей больше не нужно было. Ее спокойствие было страшнее любого крика, оно было как стена, в которую невозможно пробить даже пролом. «Это моя квартира», —
сказала она тихо, но в этом тихом голосе прозвенел металл, купленный на мои деньги. Оформленное на меня, и жить здесь будете только по моему приглашению, которого не было. Свекровь моргнула, один раз, второй, будто пытаясь понять, правда ли все это происходит. Она открыла рот, но слова застряли где-то в горле, превращаясь в странный хрип. Ее самоуверенность растаяла, как снег под кипятком, неожиданно, болезненно, непоправимо. «Так что», — продолжила она, все таким же ровным голосом, — «соберите свои вещи и уходите, сейчас». Свекровь попыталась найти хоть какое-то возражение, хоть последний рычаг давления, но все, что раньше работало, теперь оказалось бесполезным. Перед ней стояла женщина, которую она годами пыталась сломать. Но сломавшийся человек не смотрит так, не стоит так, не говорит так. И в эту секунду свекровь поняла, здесь больше нет места, где можно командовать. Нет ушей, готовых терпеть. Нет сердца, которое можно ранить. Есть только закрытая дверь, за которой ей не место. Она схватила свою сумку, хлопнула по столу ладонью, будто хотела оставить последний след, но даже это звучало жалко, отрывисто, бессильно. Она вылетела в коридор, как тень, потерявшая форму, обернулась, будто надеясь на крик вслед, на оправдание, на слезы. Но за дверью стояла тишина. Спокойная, уверенная, ее тишина. И когда замок щелкнул, она впервые позволила себе улыбнуться. Маленькой, почти незаметной улыбкой. Но такой настоящей, что воздух вокруг стал мягче, светлее, свободнее. Потому что наконец-то это был ее дом. И ее правила, и ее жизнь.